стучит, гремит. К вам прям очень быстро приходит энергия, которая пробуждает вас к открытию нового. Вы стремитесь к развитию. Это либо новая работа, либо новое знакомство с человеком. Возможно, вы уже познакомились с таким. Он будет младше вас. Но с ним не будет перспектив. По карте дурак это будут отношения по легкости, без обязательств. После них вы будете в тревожном состоянии находиться. По тузу жезлов вы будете иметь успех в делах, будете радоваться за то, что у вас сбываются все планы. Также в скором времени у вас появятся отношения по страсти. Возможно, это Козерог или Близнец. Мужчина старше 45 лет. Вы будете чувствовать себя с ним в счастье, в благополучии. Человек веселый, эмоциональный. Возможно, работает в искусстве или в науке. У вас начинаться будут отношения. Прям будете испытывать такой праздник, стабильность, веселье. Но в дальнейшем у вас с ним, возможно, это долгосрочные отношения, потому что вы будете чувствовать с ним стабильность, уверенность в завтрашнем дне, душевное единение, поддержку и взаимопонимание. Принимайте.